Идет слепой по пляжу, остановился, начал вещи раскидывать, закончил, начал лодку надувать. К нему подходит женщина и говорит: мужчина, что вы себе позволяете? Слепой ее спрашивает: что я такого сделал? Женщина опять кричит: мужчина, не делайте этого, тут же дети. Слепой опять спрашивает: да что я делаю-то? Женщина в очередной раз кричит: мужчина, я сейчас полицию вызову. Вы зачем бабу резиновую надуваете? Слепой перестал надувать, снял шляпу и такой: сука, блядь, я что, получается, полгода лодку ебал? Лежит малой, слышит, что в соседней спальне что-то происходит. Он возьми и закричи: дядька Микола, вареников хочу. Ты шо, обалдел, 2 часа ночи? А сами шляху мукаете, а что это она брызжет?